Всем привет! Расскажу вам сегодня о чешской печке фирмы ABX Tartu 5. Печка сделана из стали. Внутри футуровка из вермикулита, а снаружи облицовка из талькомагнезита. Покрашена в серый цвет. Справа и слева боковые панели из талькомагнезита. Сверху тоже панель из талькомагнезита. Чем хорош талькомагнезит, вам, наверное, рассказывать не надо. Вы знаете, что он разогревается до 80-90 градусов и очень долго-долго держит тепло. Уверен, что знаете. Подключение может быть у печки верхнее, может быть подключение также заднее. Диаметр 150 мм патрубка. Есть возможность сделать приток воздуха извне. Фактически сзади печь оборудована конвекционным экраном. Вот эти вот отверстия, отсюда выходит теплый воздух, который снимает тепло с топочной камеры. Что дает конвекционный экран? Он позволяет сократить расстояние до горючих стен. Ну и, собственно, дает много теплого воздуха. Печь оборудована небольшой нишей для дров. Там вот можно сложить дрова. Такая вот у нее красивая, не знаю, наверное, алюминиевая ручка. Попробую открыть дверь. У двери две точки зажима. Четко закрывается. Дверь стальная. По всему периметру проложен уплотнительный шнур. Также уплотнительный шнур проложен за стеклом, то есть между стеклом и самой дверью. Как я уже сказал, камера сгорания футурована вермикулитом. Каминный зуб тоже. Воздух в камеру поступает из трех мест. Он поступает снизу через колосник, вот отсюда, через вторичный дождик газов, вот эти вот дырочки, и через верхнее отверстие. К слову, это основная порция воздуха поступает именно отсюда. Таким образом происходит очистка стекла от сажи. Точнее, этот воздух не дает саже налипать на стекло. Печь оборудована сборником золы. Есть также две регулировки интенсивности горения. Нижняя, верхняя подача воздуха. Ходит четко, ничего не клинит. Дверь сама закрывается. По европейским нормам это обязательно для безопасности. У нас это не обязательно, но не менее. У печки овальная форма. Это позволяет ее ставить как на прямую стену, так и на угол комнаты. Вот, я ее отношу к среднеразмерным печам. У нее высота чуть больше метра. Она не мощная. В районе 5 или 6, не помню точно, киловатт у нее мощность. Вот, камера сгорания для дров, для полен 25 сантиметровых. Еще один важный нюанс. Печка хоть и овальная, но стекло у нее прямое. Кому это важно, учитывайте это при выборе. Вот, в целом классная небольшая печь, которая 100% будет вас радовать. Все. Я надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всего хорошего. Пока.